Ну, кстати, панель интересно здесь тоже вызовут. Тур, опять же, сенсор, да, здесь-то ладно. То есть, опять же, для определенного контингента получается. Пришел, да, человек слабовидящий, он будет все нажимать, соответственно, правильно же? Ну да. Вот этот момент интересен, то есть это для определенных, получается, контингентов идет. А так, конечно, исполнение, скажу, очень, конечно, классное. Потолок как раз таки опускается. Видишь, там, наверное, если для пожарников, там на выход есть, да, люк? Да. То есть, понимаешь, пожарник, да, если захотел попользоваться, если вдруг нужна перевозка, то есть он должен понимать, что у него оригинальный ключ двигателя, ему нужно еще кое-что по голове. Ты пожарник, пожар в доме. Ты что, пойдешь? Нет, конечно, запрещено пользоваться лифтом, И они естественно. так же. Согласен, у них это прописано, у меня брат тоже пожарник, это, конечно, уникально. Но почему-то нас делать, но сделать ладно.